Друзья, всем привет! Что-то как-то печка у меня громко работает. Вот, слышите ли, да? С урчанием каким-то. В общем, будем снимать моторчик печки. А кому интересно, остаемся со мной. Все, вперед. Снимаем бардачок. Бардачок снимается очень просто. Раз, два, три, четыре, пять. Все, 3 сверху, 2 снизу. И вынимаем все это трихомудие. Штекер подсветки тоже выскакивает сам. Все, разбираем, снимаем моторчик и смотрим, что у нас тут. В общем, тут ничего сложного нету. Вот шуруп раз, вот шуруп два. И погнали, короче, там будем смотреть по ходу действия. Остаемся со мной. Эти боковинки здесь откручиваем. Так. Звездочки. Есть такое дело. Так, ключик у нас тут тоже. Готово. Готово. Тоже готово. Там, по-моему, еще один болтик должен быть. В общем, здесь еще один болтик. Его тоже откручу. Все, готово. Так, вот так вот. В сторону ее. Здесь вот так вот, ребята. Так, дальше идем. Так, ребят. Вот здесь, вот он. Это шурупчик. Вот. Видите? Вот. Один всего лишь. В уголку здесь вот. Вот он. Теперь снимаем, вытаскиваем. Канитель. А так вот вниз подвинем, просто так вот. Она нам, я думаю, мешать не будет. Оттуда не вытащишь, я не буду ничего ломать. Так, дальше. Теперь сзади смотрим шурупы. Друзья, вот теперь смотрите. Отсюда хорошо я вот так же голову поставил вниз. Также, видите, вот голову занес сюда. И вот вниз смотрю. И видно вот эти шурупы все. Вот раз. Вот два. Вот. Видите? Вот три. Видите? Вот их все откручиваем сейчас. И остаемся со мной. Все, друзья мои. В общем, вот шуруп. Раз, два. И те снизу, которые мы видели. Потом снимаем вот с этих прищепок. Раз, два. И снизу там одна. И вынимаем вниз его. Сейчас кабель еще отсоединим, этот провод. Все, вперед. Вот так. Видели, да, как я вытащил?
Так, ну что, ребят, теперь наглядно смотрите. Вот снизу, видите? Вот. Раз, два, потом 3, 4, 5, 6 и 7. Вот 7. 7 шурупов. Еще раз. Раз. Спереди раз, два. Сзади. Нет, это тоже вот так вот. Вот так получится. Вот смотрите, вот так вот получится. Вот он стоял вот так. И поворачиваем вот так вот. Раз, два спереди, сзади 3, сзади 3, вот он. 4, 5, 6, 7. 7 шурупов. Все. Вот он мотор. Вот такой вот. Шумит. Так, сейчас будем его смазывать, наверное, будем. Посмотрим, что там у нас щетки. Шумно. Слышите? Это мне не нравится. Вон у меня на Требеке вообще не слышно его, этого печки этой. А здесь что-то, как на самолете. Главное, на малых оборотах, на первой, на второй вообще сильно шумит. Потом вроде нагреется, вроде ничего. Так, ну ладно, делаем. Так. А здесь у нас вот так вот. Улицу видать. Вон фильтр стоит. Так вот. Кстати, штекер вот он. Вытаскивается. Вот эти вот отгибаете. Боковинки вот снизу и сверху. И он вытаскивается. Потом он там защелкивается. Вот. Видите? Так, остаемся со мной. Компьютер. Мозги. Вот так вот, ребят. Видите как? Раз, все, вытащили. И вытащили. Все. В сторону положим. Так, теперь мотор. Здесь поменьше звездочка. Такой у меня набор звездочек. Поменьше берем. Так, длины какие-то. Какие-то длины. Заметили, да? Есть такое дело. Снимаем их, ладно, убираем. Теперь что у нас, вытаскивать надо или что? Что делаем-то? Вытаскиваем, короче. Видите, я беру здесь за крыльчатку и тяну его. И вытащили мы, видите? Такая конструкция. Ну, все, тут отверстие под штекер. Вот этот штекер сюда вот будет. Все, смотрим, что тут у нас. Видите? Вода тут стояла, походу. Ржавчина, вот видите, вода стояла. Значит, что у нас там? Значит, там у нас сухо, да?
Правильно? Щетки тут, по-моему, нормальные. Вот как их. Так сделано одноразово, заклепан. Заклепки. Раз, две, 4 заклепки. Основание просто заклепано и все. Так, ну а что мы тут можем сделать? Что мы тут можем сделать? Предлагаю щетки проверить. Вот эти вот, видите, разогнуть места, где пружина стоит. И попробовать вытащить щетку. Главное не сломать ничего. Здесь также, видите, вот эти вот места разогнуть, еще пружину вытащить вместе с щеткой, посмотреть, что за щетка там. Все, остаемся со мной. Сейчас. Так. Ой, до щетки тут ее выпало. О, хорошие щетки. Длинные еще. Так, ладно. Вторую. Пружинка я. Вторую также мы сейчас аккуратненько так. Так вот. Есть. Такое дело. Вода стояла. Тут вторая хорошая, тоже длинная, видите, какая. Все. Так вот. Медные, медно-графитовые. Так, друзья, смотрите. Если у кого фена нету промышленного, то просто-напросто берем кипяток, наливаем в стакан, отпускаем мотор и греем крыльчатку. Кому интересно, останьтесь со мной. Вот такое. В общем, отсюда вот, видите, клепки тут. И этот был заклепан. Ну, мы его также заклепаем. И ничего страшного. Все сделаем. Самое главное, что здесь вот подшипники. Видите? И они, походу, сухие напрочь. Вот хорошо. Господь так распорядился, чтобы мы все вот так вот разобрали, почистили и смазали. Вот снимаем тут какой-то стопорок сверху, шайба. Резиновая. Так, а здесь ничего не было.
Скрываем подшипники и смазываем их. Так вот. Щеточный механизм. Такой вот, ребята. И вот якорь вот до такой степени аж съела. Вот он какой. Так, ребят. Изощряемся дальше. Скрываем подшипник. И вот чудо, он сухой, да. Вымываем. О, сразу поехал как. О! Сразу как зашелестел. Офигеть. Накладываем смазочки. Много не надо. Готово. Мне кажется, будет работать как часики. Лишнюю нам не надо. Закрываем. Закрываем. Это все хозяйство. Все, готово, ребят. Так, на место одеваем все. Резиночки, мизиночки. Так, номер подшипников, ребят. Так, 6-818. 6-8-2018. ГПЗ. Л. 6-8-2018. Это их подшипники. Его подшипники. Так, второй скрываем. Есть, хорошо. Вот цыганская иголка нормально, ребят. Все, иди сюда. Миновый положим. Так. Вложим новую смазочку. Так. О. Хорошо. Новое есть новое. О, набили. Лишнее вылезет. Ставим на место. Так. Ну, будем надеяться, что все нормально. Да, друзья мои? В общем, вот так вот я якорь весь выровнял. Просто наждачкой. Вот так вот. На дрель сажаешь и дрелью все снимаешь. Все ровненько, аккуратно. Вот, поламелем. Поламелем вызваниваем. Вот,
Каждую ламель проверяем. Каждая ламель у нас целая. В общем, вот так вот. И также на корпус проверяем. Вот на корпус ставим. И по кругу вот так вот. Все, на корпус нигде не пробито. Так, теперь что касаемо щеточного механизма. Щеточный механизм тоже проверяем. Есть ли где обрыв. Также на контактную группу сажаем. Проверяем щеточный механизм. Есть, здесь нету. Все правильно. Теперь проверяем, вот продергиваем щетки. Продергиваем все вот это вот катушку эту. Нигде, видите, припинания нету. Вот, все продергиваем. Везде чисто. Как было показание, так и есть. Все нормально. На вторую щетку ничего нету, это правильно. Теперь ставим на второй контакт, вторую щетку. Также все продергиваем. Все проверяем. Все чисто, все нормально. Все, у нас вроде все нормально, все прекрасно. Теперь собираем мотор. Здесь у меня ламели. Видите, я их продорожил. Вот так берете, когда вы все зачистите, каждую ламель дорожите. Вот видите, чтобы у вас вот такая глубина была, до пластика дорожим. Чтобы вот здесь вот в дорожках не было меди, металла, не было этого. Все вот это дорожим. Хорошо, прям не бойтесь, прям вот так дорожьте. Поглубже. Каждую ламель. Все, у меня здесь все продорожено. Вот глубина, видите, какая большая. Вот, видите? Все продорожили. Здесь, чтобы помягче было, еще раз пройдемся. То есть, когда дорожишь, задираешь медь. Все, прошлись. Все у нас здесь чисто. Видите? Задранной меди нету. И дорожки все хорошие. Продорожены до пластика. Чтобы здесь, вот, чтобы здесь в дорожках не было меди. Чтобы здесь был пластик. Чтобы они все были раздельно. Понятно, да? Все, собираем. Готово, ребятки. Вот здесь в краях без подшипника сначала вот эту часть. В общем, сначала подшипник сюда запрессовываем в резинку в эту. Одеваем вал туда. Потом запрессовываем подшипник вот сюда. На снятом положении на столе. Потом здесь подтачиваем. Потом здесь просто подгоняем сюда вот пустую. Если не подходит, подтачиваем, чтобы хорошо вошла. И прям загоняем туда с подшипником на вал. Все, сейчас идем клепать. Здесь вот заклепаем по краям. И готово у нас. Все, ребята, заклепали зубильцем. Теперь щеточки на место. Щеточки на место.
Готово. Вторую. Готово. Пока притрутся. А кому интересно, остаемся со мной. Берем кипяток, ребят. В кипяток хлоп. Все. Греем. И запрессовываем. Друзья, ну вот, пожалуйста, печка работает. Первое положение. Ну, конечно, потише стало. Но все равно звук еще какой-то присутствует. Это, скорее всего, щетки не притерлись к этому коллектору. Да, намного тише стала печка работать. Мне нравится. Ну все, ребята. Подписывайтесь на канал. Оставляйте комментарии. Всем добра.